Личный состав управления полиции охраны в Донецкой области принимает эстафету Вот управление полиции охраны в Херсонской области Мудрака Бориса Викторовича в поддержку воинам АТО, ветеранам АТО. Мы готовы отжаться 22 раза. Упор лежа принять. Делай раз. Два, три, четыре, пять, шесть.

Родинами мы передаем эту эстафету управлению полиции во Львовской области Петрику Андрею Владимировичу. Слава Украине!